Всем привет! Вы на канале Лего Мир. Сегодня мы будем обозревать такой набор на Лего Кайт. Вот. Здесь есть две мини-фигурки. Вот такая первая. Есть бескозырка. И вот здесь так открывается. И здесь сидит еще одна мини-фигурка. Ничем не отличается от той. Вот, также есть бескозырка. Вот, а теперь перейдем к самому катеру. В катере я вам показывала уже, открывается вот так. И там можно посадить человечка. Также здесь сверху есть руль. И сюда тоже садят человечка. Вот. Также есть здесь пушки. Их 4, вот еще одна. Вот также здесь двигаются вот так антенны. И еще две маленькие. Есть лампочки. И здесь лампочки есть. Также здесь открываются вот такие штуковины. Здесь можно что-нибудь положить. Также есть... Вот, а тут есть еще такие укреплялки, и здесь тоже что-нибудь можно вот так привесить. Есть маленький багажник. Также здесь есть такая штуковина, например, здесь вот так вылазишь и здесь стоишь. Вот. Вот. Здесь есть еще вот такие 4 пропеллера. Они все крутятся. Вы были на канале Лего Мир, и всем пока.